Сегодня утром около 7 часов в российском медиапространстве появилась информация, которая моментально стала главной новостью дня. Владимир Соловьев, один из самых известных и влиятельных тележурналистов последних десятилетий, ушел из жизни. По предварительным данным, все произошло в его загородном доме в Подмосковье, где он находился в уединении последние несколько дней. Источники сообщают, что трагедия случилась еще вечером 2 дня назад, но информация стала доступной прессе лишь сегодня. Причины его смерти пока не названы официально, но рассматриваются несколько версий. Среди них внезапный инсульт, тяжелая аллергическая реакция на медикаменты, а также крайне необычный вариант – неустановленное отравление замедленным действием, якобы выявленное при первых токсикологических анализах. Владимир Рудольфович Соловьев был фигурой, вокруг которой строился целый пласт современной российской телеполитики. Он родился в Москве, в семье, где интеллигентность сочеталась с дисциплиной. Его путь в профессию не был прямым. Образование в области металлургии, затем философия, преподавание, эмиграция, возвращение, и только после этого его имя зазвучало в эфире. В 90-е он начал с радио, вел авторские программы, позже перешел на телевидение, где сформировал свой узнаваемый стиль, жесткий, саркастичный, напористый. Он задавал тон федеральной повестки и стал лицом эпохи, в которой телевидение превращалось не просто в источник информации, а в инструмент формирования национального самосознания. В последние месяцы Соловьев все реже появлялся в прямом эфире, хотя официально это объяснялось перегрузкой и подготовкой новых проектов. Некоторые коллеги отмечали, что он выглядел уставшим, порой рассеянным, а в разговоре нередко возвращался к вопросам смысла, внутреннего напряжения и одиночества. Его последние эфиры сопровождались нехарактерной для него рефлексией. Один из продюсеров рассказал журналистам, что за 2 дня до трагедии Соловьев отменил съемки и уехал на дачу, сообщив, что ему нужно побыть в тишине. Что произошло в эти дни, остается загадкой. По одной из версий, его нашел водитель, когда тот не вышел к назначенному времени. По другой, первым тревогу поднял охранник, который заметил, что сигнализация в доме отключена, а телефон хозяина не отвечает. Следствие работает над 3 основными версиями: естественные причины, в том числе скрытые сердечно-сосудистые нарушения, передозировка лекарственных препаратов, в том числе антидепрессантов, и воздействие внешнего характера, например, отравление неизвестным веществом. Появились также слухи о том, что незадолго до смерти он встречался с неизвестными людьми, прибывшими без предварительного уведомления. Камеры наружного наблюдения, как утверждают в телеграм-каналах, были отключены за 6 часов до предполагаемой смерти. Соловьев был человеком, который умел вызывать сильные эмоции. Его либо поддерживали, либо критиковали, но в любом случае слушали. Он создавал пространство конфликта и одновременно наполнял его содержанием. У него были поклонники и оппоненты, друзья и враги, но главное, он был всегда в центре. Он не только комментировал повестку, он ее формировал. Его эфиры становились поводом для обсуждений, его фразы – заголовками, его реакции – мемами. В этом заключалась его сила. Сегодня, когда подтверждается факт его ухода, остается много вопросов. Что стало последней каплей? Почему человек с такой харизмой и опытом оказался один? Почему смерть наступила в полной изоляции от камер, микрофонов и внимательной публики, которой он посвятил всю свою жизнь? Что на самом деле произошло в доме под Москвой в ночь с пятницы на субботу? Официальное прощание, по данным источников, пройдет в закрытом формате. Родные пока воздерживаются от комментариев, но коллеги и оппоненты уже начали публиковать свои отклики. Кто-то называет его идеологом эпохи, кто-то – отражением системы. Но все сходятся в одном – имя Владимир Соловьев останется в истории, как символ медийного давления, как голос, который знал, как влиять, и как человек, который однажды замолчал навсегда.